Всем привет! Вы на канале CryptoLow. В этом видео поговорим о таком популярном проекте, как терминал, на котором вы можете за целый круг получать по 2% чистой прибыли. В общем, сейчас я более подробно расскажу об этом проекте, хотя уже на своем телеграм-канале я выложил, наверное, более 50 постов об этом проекте, да, то есть мы и пул собираем в этот проект, и так я информацию очень много о нем давал, но сейчас я хотел бы вам записать ролик, в котором я хочу рассказать самое главное, как регистрироваться в этом проекте и как отправлять свои монетки EOS для того, чтобы участвовать в цикле, да, то есть и получать, соответственно, по 2% за цикл. Обязательно ставь лайк этому видео. Итак, поехали. Не забудь подписаться на мой YouTube канал, поставить лайк этому видео. Также подпишись на мой телеграм-канал. Ссылка будет в описании. Ну, для начала, что же за такой проект терминал? По факту мы здесь находимся в живой очереди, то есть покупаем ячейки, да, на определенную сумму в монетке EOS, и после этого, как только проходит круг, а круг обычно проходит от 4 до там, ну, сейчас 10-12 часов, после этого нам возвращаются наши монеты EOS и плюс 2% чистой прибыли. Вот таким образом каждый там, ну, грубо говоря, 6-7 часов вы отправляете EOS, и через 6-7 часов вы получаете, после того как прошла очередь, вы получаете прибыль, да, то есть вот так вот работает в среднем этот проект. Абсолютно уникальный проект, я такого лично не видел. Все здесь работает в Google табличке, да, то есть в Google табличке по факту мы покупаем ячейки за EOS и, соответственно, после этого продаем другим ячейки и получаем нашу прибыль. В общем, так все примерно устроено. Я не буду сейчас более подробно рассказывать именно о самом проекте, да. Давайте немножко вот так посчитаем на калькуляторе, то есть, допустим, за $1000, если бы вы вложили в этот проект, то есть 1314 EOS, да, и, допустим, прокрутите, если 30 кругов, это в среднем около 10 дней, ваша прибыль составит около $776, это 77%, то есть за 10 дней, то есть сейчас можно примерно прокручивать 3 круга в день и за 10 дней получать, соответственно, прибыль в 77%. Мы уже работаем с этим проектом более месяца. Наша чистая прибыль в пуле составляет где-то около 120-130%, а я чисто на пассиве уже здесь заработал около 300% чистейшей прибыли. Вот так работает проект, очень интересен. Я рекомендую сюда зайти, ознакомиться с этим проектом, покрутить тоже самому EOS или же вложить в мой пул, который я собираю, да, постоянно, то есть я просто раскручиваю сам ваши EOS, взамен беру просто 20% комиссии, вам ничего делать не надо, вам не нужно следить за очередью, постоянно там что-то считать, постоянно отправлять средства, то есть просто отправили мне деньги, я сам все делаю за вас. То есть информацию о пуле вы можете найти в моем телеграм-канале, ссылку оставлю под этим видео, то есть там будет вся информация. И теперь давайте покажу весь процесс, как можно, соответственно, зарегистрироваться в этом проекте и как отправлять EOS, соответственно, и участвовать в проекте терминал, участвовать в живой очереди. Итак, для начала вам нужно зарегистрироваться. Это мы делаем через Telegram бот, то есть ссылку я оставлю под этим видео. Переходим в бота, нажимаем старт, выбираем русский язык. Дальше вам нужно нажать продолжить регистрацию, можете посмотреть вот эти ролики, и после этого вам нужно указать биржу, с которой вы будете работать. Допустим, выбираем биржу Bybit, да, и вот тут вот самое главное, что нам нужно сделать и не ошибиться, это внести ваш биржевой мемо в сети EOS. То есть для этого мы переходим на Bybit аккаунт, да, спотовый аккаунт открываем, здесь мы выбираем EOS и нажимаем внести, то есть нам нужно сделать депозит в EOS, и вот когда мы делаем депозит в EOS, мы, соответственно, можем увидеть здесь мемо, который вам и нужно ввести в бота. То есть вот этот мемо мы копируем обязательно, то есть все должно быть точно, то есть вот он, мой мемо введен, и после этого вы активируете свой аккаунт на какой-либо из бирж, и, соответственно, можете уже через этот через, допустим, Bybit или там другую какую-то биржу вы выбрали, уже с этой биржи вы можете работать. То есть регистрация здесь максимально простая. Самое главное взять на бирже ваш мемо в сети EOS. На любой другой бирже вы можете также взять вот этот мемо, то есть просто внести депозит в EOS, сеть тоже выбираем EOS, и вот на каждой бирже есть у вас вот этот ваш уникальный мемо так депозита, вот этот копируем и, соответственно, в бот вставляем. Все, регистрация максимально простая. Теперь я хочу показать процесс, как вам отправлять средства на контракт, чтобы участвовать
соответственно, уже непосредственно самой очереди и получать по 2%. Сейчас очередь длится около примерно там от 8 до 12 часов, бывает, ну там 5-6 часов бывает, но в среднем 7-8 часов, наверное, сейчас проходит очередь. То есть ночной круг идет 12 часов, допустим, днем бывает там по 6, по 7 часов. Также мы сейчас переходим на Genesis. Когда уже появится Genesis, уже будет подключена реферальная программа, и я думаю, круги пойдут гораздо быстрее, уже возможно по 3, по 4 часа будет один круг, соответственно, каждые 3-4 часа, там 5 вы будете получать по 2%. Крутить, соответственно, в сутки можно будет там по 4, по 5, 6 раз, да, и, соответственно, получать там 8, 10, 12% в сутки чистого дохода к вашему депозиту в токенах, в монете EOS. Итак, давайте теперь перейдем вот на контракт The Terminals, это именно куда мы отправляем свои EOS, можем сейчас обновить. Вот тут постоянно у нас идет процесс, соответственно, отправки, получения EOS, то есть люди участвуют в очереди. На данный момент здесь находится более полумиллиона EOS. И вот, соответственно, контракт The Terminals, а сюда мы и отправляем наши средства. Вот тут видно, то есть поступления, то есть смотрите, каждый там, грубо говоря, минуту идут какие-то поступления, да, то есть вот это отправка токенов, то есть люди получают уже свои средства с плюс 2%, и вот так вот примерно работает вот эта очередь, то есть вот получение, тут же отправки, получение, отправки, вот так буквально каждую минуту здесь какие-то движения происходят, контракт активный. И примерно вот это вот именно, я считаю, это уникальнейший проект, который просто дает классную доходность в несколько, ну там, от, грубо говоря, 4 до 12% в сутки, и поучаствовать в таком обязательно стоит. Итак, давайте я покажу вам на примере биржи OKX, как я отправляю средства. На данный момент у меня здесь находится, так вот, 137 тысяч EOS. Сейчас я часть из них отправлю и покажу весь процесс отправки. То есть, соответственно, мы, ну, также можно сделать на бирже Bybit, Binance, да. То есть мы нажимаем активы и мы выводим наши активы для того, чтобы, соответственно, отправить EOS на контракт The Terminals. Здесь мы выбираем криптовалюту, то есть у нас это будет, соответственно, монета EOS. Сеть тоже у нас способ вывода on-chain, то есть мы выводим на другой кошелек. Вот тут нам нужно ввести адрес, куда мы отправляем. Адрес отправки он одинаковый. То есть мы подписываемся обязательно на их телеграм-канал. Ссылку оставлю также под этим видео. И вот тут, в принципе, в каждом посте есть стоимость ячейки. На данный момент она составляет 50 EOS, да. И вот тут есть адрес, на который нужно отправлять, соответственно, EOS, да. То есть сейчас ячейка равна 50 EOS, мы копируем контракт, да, то есть вот так вот. Но у меня уже этот контракт уже включен, соответственно, он уже есть у меня, да, уже как сохраненный. Я его, соответственно, вставляю, и обязательно вам нужно ввести ваш мемо-код, который вы ввели в Telegram-боте, да, когда вот мы до этого эту процедуру делали. Вот этот мемо-код, который вы берете на бирже, соответственно, когда вы пополняете EOS, депозит делаете в EOS, мы вот этот мемо-код обязательно должны вставить и здесь. То есть, если вы просто отправите свои EOS на контракт The Terminals и не укажете мемо, соответственно, вы потеряете свои EOS. Поэтому обязательное условие, что вам нужно ввести ваш мемо для того, чтобы когда контракт отправлял обратно ваши EOS плюс 2%, вот на вот этот мемо он их отправил, и, соответственно, вы смогли бы получить свою прибыль и дальше отправить свои деньги, то есть на следующий круг. То есть обязательно мы указываем вот этот мемо, да, и после этого обязательно выбираем сеть вывода, это должна быть сеть EOS, да, тоже же в сети EOS это все происходит. И после этого мы вводим количество. Теперь давайте просчитаем ячейки, сколько нам нужно отправить. То есть должно быть равное количество именно той суммы, которая на данный момент равняется ячейка. То есть у нас сейчас ячейка равняется 50 EOS, да. И смотрите, вот тут еще важный момент. Цикл завершится, 156 цикл завершится на 27 262 строке. То есть как проверять строку? Итак, для того, чтобы проверить, какая сейчас идет строка, нам есть специальный тоже телеграм-канал, то есть он показывает онлайн, сколько уже строк пройдено. То есть мы сейчас видим, что 20 600 509 строка идет, а нам нужно наши EOS отправить до 27 262 строке. Соответственно, мы еще успеваем.
То есть нам нужно, в общем, чтобы пока не завершился цикл, отправить по вот этой цене. Как только мы видим, что уже подходим ближе к этой строке, то есть вы уже видите, допустим, 27 тысяч, 200 строка идет, там 210, 30, 40, да, то есть в этот момент уже мы ждем перехода на следующий уровень, то есть когда уже здесь появится 51 иосов, и после этого мы уже, соответственно, делаем отправку. То есть когда вот этот цикл обновляется. То есть сейчас можно смело отправлять, именно цена ячейки будет у нас 50 иосов, поэтому мы берем наши иосы, которые мы хотим отправить. Мы вот наш баланс берем, то есть у меня сейчас 137 069 иосов. Я считаю так, то есть 137 069 иосов делим на 50, то есть это цена ячейки. Получаем 2741 ячейка. Нужно отправлять равное число, то есть которое равняется количеству ячеек. То есть 2741 мы умножаем на 50. Мы отправляем 137 050 иосов, то есть вот эту сумму мы здесь прописываем, 0,50. То есть комиссия у нас на OKX сразу учитывается, нам не нужно ее вписывать здесь. На Bybit то же самое, то есть вы просто пишете сумму, вот эта комиссия сама спишется, а на Binance нам нужно и Max нам нужно указывать здесь, соответственно, тоже комиссию, там, ну, допустим, на Binance, по-моему, там 0,8 комса, а на Max 0,1 комса. То есть это нужно указать. Здесь не нужно указывать, здесь просто пишем равное количество, которое нужно отправить. Проверяем еще раз, чтобы был адрес The Terminals, который мы берем в их группе. Все ссылки я оставлю под этим видео. И обязательно вводим мемо, который у вас на вашей бирже, который зарегистрирован в Telegram-боте, чтобы обратно ваши иосы получить. Еще раз говорю, если вы мемо не укажете или ошибетесь, то вы, соответственно, не получите ваши иосы обратно. То есть все, мы отправляем сумму равную 50, то есть это сейчас стоимость ячейки, то есть до этого была 49 и так далее, да, следующая уже будет 51. Если мы уже будем на 157 цикле, то вы, соответственно, вашу сумму делите на 51 иос и так далее, да. Все. Отправляем средства, еще раз все проверяем, адрес, терминалс, мемо, ну, желательно это все адрес сохранить, чтобы он у вас был уже в white-листе, и вы просто нажатием одним выбирали адрес, уже он сразу прописывался ваш мемо, адрес. Все, нажимаем отправить код по почте, по телефону, вводим ваш код и нажимаем подтвердить вывод. Так, код нам пришел на почту, на телефон, нажимаем подтвердить вывод. И после этого, так, все принять. Это я все показывал на примере биржи OKX. И после того, как у нас все сейчас примется, соответственно, наша транзакция отправится. Итак, вот наша транзакция. Все, она ушла. Мы еще раз можем все проверить. Потому что если вы где-то ошиблись, можно успеть еще нажать отмена. То есть 137 050 иосов у нас ушло. Сейчас буквально ждем несколько минут, и после этого можем проверить в блокчейне, чтобы ваши иосы действительно отправились. То есть переходим на блокчейн The Terminals. Ссылку также оставлю под этим видео. И, соответственно, здесь мы обновляем. Как только поступят средства на контракт The Terminals, мы увидим нашу транзакцию. Итак, мы обновили контракт. Смотрим, здесь уже на балансе 822 тысячи иосов. И вот, соответственно, наша транзакция вот буквально только получена. 137 050 иосов. Все окей. Также можем в Telegram-боте их проверить, что у вас должно быть количество купленных ячеек там показано в боте в разделе ваши данные. Ну и также можно посмотреть другие суммы. То есть посмотрите, здесь очень много крупных сумм. 36 тысяч иосов, 19 тысяч, 108 тысяч, 107 тысяч иосов. То есть постоянно идут крупные пополнения и крупные выводы. То есть проект работает, платит. Я надеюсь, что проект еще отработает минимум несколько месяцев, и на этом удастся заработать от 2 и более иксов. Поэтому заходите, также можете участвовать в моем пуле, вся информация на моем телеграм-канале. Надеюсь, все подробно объяснил, надеюсь, вам понятно. Если остались какие-то вопросы, пишите под этим видео, я вам помогу. Хотел еще также один важный момент сказать, то есть когда вы переходите на их телеграм-канал, бывает такое, что вы видите вот такое, допустим, ждем, не отправляем. То есть если красный светофор горит, значит пока ждем. Как только загорается зеленый светофор, можно отправлять. Если никаких светофоров нет, то совершившийся переход
на следующий цикл, никаких светофоров нет, то можете спокойно оформить. А также есть другие у них информация, то есть вот тут все на их телеграм-канале есть, можете про все прочитать. Я также еще сниму потом, чуть попозже ролики, также расскажу про их токен, который у них скоро будет, расскажу про Genesis раунд, расскажу про реферальную программу. Здесь очень крутая рефералка, в общем, все это мы поговорим в следующих роликах. Обязательно подпишись на мой телеграм-канал, ссылку оставлю под этим видео, там я даю гораздо больше информации. Там постоянно происходят различные обновления. В общем, вся информация там. И, конечно же, подпишись на мой YouTube канал для того, чтобы не пропускать ролики про новые различные инвестиции, криптовалюты, заработки и много-много другого. Всем спасибо, до свидания.